Собрался я в лес по дрова, взял бензопилы, бензин, маслицы. Сейчас поедем первую машину забирать. Договор только что забрал с лесничества. Вот так вот. Вот так он выглядит, договор. Поедем, попилим дровишки. Едем вдоль железной дороги, потом завернем под мост, потом через плотину и в поле. А через поле попадаем в лес. Тут ельничек посадки садили несколько лет назад. Вот эти подросты. Маленько перекопана трактором. Не очень ровная дорога. Кто-то из наших тут сено косил. В этом году дождей практически не было. Земля сухущая, речки пересохли практически все. Вот осталось сколько воды. Мало. Вот по плотинке едем. Все речки пересохли. Нету воды. Сейчас повернем в поле и поедем до лесу. Тут такой поворот неприметный, его легко проскочить. Вот он у нас. Осень. Осень. Красивое время года. Но жалко, уже листья все опали. А до этого лес был просто золотой. Но с другой стороны есть плюс. Меньше листьев на деревьях. Веточки таскать полегче будет.
Вышло солнышко. И опять красотища. Где-то лет 10 назад тут вообще поля еще были. А сейчас уже вот молодняк завоевал территорию. Я поеду прямо. Что нам, газель не танк, что ли? Конечно, танк. Чем меньше кочки обруливаешь, тем меньше в них попадаешь. Да, ну тут серьезные уже. Ни комаров, ни мух. Воздух прозрачный, свежий. Ну вот по такой дороге сейчас где-то еще километра 3. И я доберусь до места. Жалко, дождей не было. Грибочков совсем нету. И не было в этом году. Надеюсь, в следующем году грибов будет больше. Ну, раз в этом году не было, то если хоть сколько-то будет, уже будет больше. Вот заехали в лес. Сейчас буду искать, где тут мои клейменные. А вот они, две, да, дорогие мои клейменные. Так, надо машину убрать, чтобы на нее ничего не свалилось тут. Система старт-стоп. Так, вот эта сломанная, точно помню, моя была. Сломанная. Да. Это он сказал забрать. Вот заклейменная. Снизу клеймо. Сверху. Ну и эти две тоже забирать. Вот они клейма стоят. Вот такая красотища. Потому что она на ней лежит. Ну что ж, вот эти 3 березки заберем. Ну на газель-то, наверное, нам не хватит. Еще потом, наверное, одну какую-нибудь возьмем. Какой запах в лесу классный. Прям красотища. Листочки. Берем пилки. Так, это у нас китайская пила. Но это Вольомак, мой любимый. Ха-ха-ха. Я его починил. Сейчас проверим в деле. Хорошая пила, очень мне нравится. Сегодня они вдвоем работают. В паре, так сказать. Так, бензин. Бензин правильный. Как вы понимаете, ясно, откуда ветер дует. Так, бензин сюда. Масло для цепи. Ну, это запасная бутылочка бензина. Ах, какой цвет. Сам бы попил, да? Вкуснятина. На солнышко прям такой изумруд. Масло полусинтетика. Синенькое. Ну,
зажигание, подсос, праймер. И декомпрессор, спуск, подсос.